Так, итак, вот он, 18-й выход. Сейчас вот, с него полечу через сколько? Через времени. Через 40 минут отсюда будет вылет. Тут прям рядом нет посадочных мест. Тут что по коридору надо пройтись. Это аэропорт Кольцово. Как аэропорт, так себе не очень. Ну, если сравнивать, там, я же говорю, со всякими Франкфуртами, Парижами. Вот только что товарищу рассказывал. Вот, но пока все нормально, очень тепло. Погодка, как видите, шепчет, солнышко очень светит, как бы все заливает. Вот так это все выглядит. Здесь очень тепло, в этом коридоре прямо парилка. Вот. Скоро в путь, скоро ждет Москва. Так, итак, вот он мой самолет, на котором я лечу, компания Победа. Вот так это надо держать камеру, да. То есть вот так все. Вот так все происходит. Здесь, как я уже сказал, жарко. Все это довольно интересно. Будем пробовать лоукостера, как он возит, впечатление расскажу вам. Так, в общем, примерно вот такая вот штука. Такой вот салон. Такой вот салон, примерно, компании. В смысле, у этого самолета. Компания Победа. Не знаю, слышно меня тут с этой музыкой или нет, но... Короче. Такие вот разрисовочки на самолетах. В общем, так вот это все. Вот так это все выглядит здесь. Вот так выглядит. Добрый день, уважаемые пассажиры, говорит командир корабля. Я рад приветствовать вас на борту Boeing 737 авиакомпании Победа. Located on each side of the aircraft. There are two exits in the front part of the plane, 4 overwing exits, and the 2 exits in the rear part of the plane. The front and the rear exits is equipped with inflatable escape slides. If necessary, cabin crew will open the emergency exits, and then now they will point out the nearest exit to you. Все аварийные выходы обозначены световым табло «Выход». Светящаяся дорожка вдоль прохода указывает направление к выходу. Помните, что ближайший аварийный выход может находиться не только впереди, но и позади вас. All emergency exits are marked with an exit sign. The escape point lighting along the aisle dukes. Look at the seat pocket in front of you. Please, read it carefully. Дамы и господа, мы готовимся к взлету. Просим вас убедиться, что откидные столики убраны, шторки на иллюминаторах открыты, а ремни безопасности застегнуты. Пожалуйста, следите за тем, чтобы ремень безопасности был застегнут всегда, когда говорит световой табло «Стегнут ремни». Просим вас убедиться, что ваше мобильное устройство в авиарежиме. Напоминаю, что в нашем самолете нельзя курить и употреблять алкогольные напитки. Дамы и господа, мы готовы к взлету. Просим вас убедиться, что ремни безопасности застегнуты, столики убраны, подлокотники опущены. Желаем вам приятного полета. Ladies and gentlemen, we are ready for takeoff. Please make sure that tray tables, your safety belts are securely fastened. Tray tables are stowed and arms are down. Have a nice flight.
корабля. Мы приступили к снижению для захода на посадку в аэропорт Внуково города Москвы. В настоящий момент в Москве погода хорошая, температура воздуха плюс 5 градусов Цельсия. Спасибо за внимание, наслаждайтесь полетом. Так, не знаю, было вам слышно или нет. Объявили, что заход на посадку, да, Внуково. Честно говоря, все эти вот, что мы летели 2 часа, люди практически все это время вот потратили на хождение в туалет. Вот просто вот и сейчас только разошлись по местам, потому что уже посадка. В общем, жесть вот такая вот. Вот так выглядит небо. Немножко нафоткал фоточек. Все, садимся в Москве. Сейчас идем вот с приглушенными двигателями, слышите? Я не знаю, как вам на камере слышно, но почти не шумит. Вот именно уже снижение, сброс, мощность сбросили уже, получается, на слабой тяге. Потихонечку снижаемся. Уже сейчас кого будем садиться. Это все маневры, заходы на глиссаду. Кто не знает, глиссада — это траектория, по которой самолет Direct access message number 1. This is a fasten seatbelt announcement. В общем, как-то вот так. Жду, чтобы снять саму посадку. Так, ну-ка. Смотрите, что сейчас будет. Мы, получается, пошли на вираж, да, маневр, поворот. Вот так вот. Посмотрите, что происходит. Вот так вот. Ого. Боже, как это выглядит. Вообще жесть. И теперь опа. Получается, выравниваем положение. Ну, или это еще на повороте. Там закрылки тоже, видите, как себя ведут. Вообще ужас. Так, снова пошел. Давай, виражик, давай выполняй, давай разворачивайся, дорогой. Давай. Потихонечку. Выравнивается. Будет, красота, конечно, красота. Вот это вот, что происходит, это редкая удача на самом деле. Вот это заснять. Потому что, такие классные облака, он еще вдалеке солнце светит, да. Такие классные облака, но не всегда попадаются. В этот раз вот подфартило. Я только не пойму, сколько можно разворачиваться. Он все время вот в косом положении, как будто на месте крутимся. Давай уже выравнивайся, дорогой. Давай, ждем. Так. Это он мне решил панораму сделать. Точно решил сделать панораму, показать мне все облака. Так, ну вот уже, собственно, выровнялись. Красивенько снижаемся. Внизу уже все близко. Вот так вот. Красота тоже подзакончилась. Ага, вот еще хочется показать. Вот так это все выглядит в этих муравейниках сплошной живут люди. Вот так это выглядит отсюда. Я же говорю, вы там не обращайте внимания, кто летает на самолетах. Я не пытаюсь вам втереть что-то. Это просто показываю тем, кто не летает и кому любопытно. Так, ну вот, влетели в облако. Ну-ка, поглядите на это. Сейчас из облака вылетим. Ну-ка, облако выйдем. Вот глядите как. Жилмассивы какие. Очень прикольно. У нас уже по-другому. Москва. Так, собственно, мы уже низко. И давайте снимать посадку, да? Давайте попробуем. Вот они, наши закрылочки. Так, постараюсь вам показать их работу. Кому любопытно.
так, вот смотрите, как все выдвинулось вниз вообще. Видите, аж как накрывает вот эти вот штуки. Ну, вот так это все выглядит, вот так. Аж прям сильно-сильно. Так, уже мы вот, уже близко совсем, видите, к земле. Такая вот система у нас тормозит. Раскладная, выдвижная. Дамы и господа, добро пожаловать в Москву. Местное время 13 часов 30 минут. Пожалуйста, оставайтесь на своих местах, застегнуты ремней безопасности до выключения светового табло времени. Мы очень рады, что вы выбрали нашу авиакомпанию. Надеемся, что полет вам понравился, и будем рады новым встреч на рейсах Победы. Пожалуйста, при выходе из самолета не забывайте свои вещи. Самые низкие цены на наши рейсы и отели всегда доступны на сайте победа.р. Выразите внимание. Всего вам доброго. Ladies and gentlemen, welcome to Moscow. Вот так вот, ребята, The мы local сели. time is Во время съемок фильма ни одно животное не пострадало. 1:30 p.m. For your safety, remind seated with your seatbelt fastened until the fasten seatbelt sign is off.